Итак, всем привет, и сегодня я буду на собрании племени ветра, да. Вообще, я, наверное, сяду... Не знаю, я не выбрала место, так что сяду здесь. Хотя не, вот здесь сяду. Да. Вот, я, звездный дождь, предводительница племени ветра, призываю своих предков воителей взглянуть на этого оруженосца. Он упорно трудился, постигая завещанный вами воинский закон, и теперь я с гордостью представляю вам нового воителя. Опаленная лапа, произнеси свою клятву. Не знал, что тут клятву надо произносить. Ну, опаленная лапа. Ладно, шутки. Шутками, мне интересно. Я торжественно клянусь всегда защищать племя ветра, поддерживать его, сражаться за него до последней капли крови, разделять с соплеменниками все горечи и радости, никогда не предавать свое родное племя. Тогда властью, данной мне звездным племенем, отныне ты зарево. Так, давайте прокричим. Так. Опа. Ох, можно тут покричать, я давно не кричал. Да, я правда давно не кричала. Я вообще в последнее время тогда в грозе не была на советах, да. Кстати, вот наша предводительница, кто не видел. Да, звездный дождь. Я теперь поняла, где предводители сидят. Племя ветра на ветке. Эх, а я вспомнила когда-то прошлого предводителя. Да. Эх, да. Были времена, были. Ну, уже все. Мне интересно просто посмотреть, он где-то здесь или нет. А, вон. Так, ладно, давайте прокричим, пока еще есть возможность. Да, некоторые, конечно, не сильно кричат, но что ж поделаешь. Ну, прикольное имя, красивое, как по мне. Вот, кстати, моя уже история, она уже довольно большая, хотя маленькая у меня еще, по-моему, 6 или 7 или 8 из 45 вроде. Положительная, в общем-то. Да. В общем-то, надеюсь, это еще не все. Хотя, не помню, с кого начинается оруженосца или с кого. Что я делал? Не знаю. Ну ладно, будем нюхать. Да, пока есть возможность. Вообще мало кто на собрание пришел. Вообще мало котиков. Да, маленько. Маленько. Коты. Кстати, у меня уже появился голод и жажда. И вот я скоро докачаю до 2-го уровня нюха. 1-й уровень компании и БУ 0. Да. А надо качать надо. Что ты вообще забросила с этим БУ. Да и в молниеносном тоже БУ забросила. Все, это все. Ну, собрание окончено. Окей. В общем-то, собрание закончил. Можем делать тише, чтобы я там ничего не испортил. А теперь новостюшки. Вот. Идем на обитель звезд, да. Всякое такое. Да, небольшие новости. Я чуть-чуть поменяла себеху. Пока я не знаю, как его, конечно, сделать. Всякие шрифты, рифты. Да, вот у меня положительная. Вот, 10. Все-таки 10. Я, да, кстати, скопировал. Мне помогли скопировать прошлого себеху, чтобы, если что, к примеру. И да, вот у меня, кстати, уже есть моя воспитательница. Загружайся. Умолкание, да. Моя воспитательница. Да, вообще, я, честно, вот просто вот для интереса хочу походить еще по лагерю, поискать каких-то воителей. Ну, подумать, так, знаете, а кто же будет моим наставником? Хотя я не знаю, кто, и, наверное, у меня не будет наставника. Да, но что ж поделать. Кстати, сразу же говорю, вот кто хочет кому-либо писать, помните мою подругу, да? Если что, я поменяла, потому что
ее удалили. Точнее, не ее удалили, сестра ее удалила. Да, вот так зло. И сейчас зайдем на ее страничку. Так, рекламка. Я не знаю, зачем я это делаю. Да, вот. Если что, недавно ушла. Да, вот ее страничка. Хотите, пишите. Да, ну, видео было небольшим, хотя 5 минут слишком небольшое. Ну, да, в общем-то, предательство уже ушла. И сияющий берег. Интересно. Ну, да, в общем-то, это все. Всем спасибо за просмотр и пока.